Это высокодекоративное растение сложно не заметить даже издалека. Его высокие пушистые соцветия привлекают к себе восторженные взгляды и создают в саду яркие акценты. Речь пойдет про травянистый многолетник под названием эремурус. С помощью этого растения величественной красоты можно вырастить эффектные вертикали. Его необычные соцветия из сотен мелких цветков завораживают своим красочным видом и приятным ароматом. Эремурус – это яркий фаворит среди цветущих многолетников и хороший медонос. Он прост в уходе, засухоустойчив и сможет зимовать даже в садах средней полосы, если придерживаться простых правил. Название эремурус в переводе с греческого означает «хвост пустыни». Его также называют в народе лисохвост или пустынная свеча. Роскошные колосовидные соцветия этого многолетника состоят из множества цветков, напоминающих звездочки. Дополнительный эффект придают их очаровательные тычинки, которые длиннее самих цветов. В зависимости от вида и сорта растения могут иметь разную высоту и окраску. Цветы бывают белой, желтой, оранжевой, розовой, даже медных расцветок. Высокие сорта достигают высоту 2,5 метра, но есть и низкорослые виды. Уже ранней весной эремурус наращивает густые пучки из узких прикорневых листьев. Удлиненная зеленая листва эремуруса придает посадкам дополнительную графичность, но уже со второй половины лета они начинают отмирать. В этот период растение готовится к покою, поэтому поливы эремуруса в августе даже противопоказаны. Зацветает эремурус с конца весны по июнь-июль, в зависимости от региона произрастания. Некоторые виды цветут достаточно долго, около месяца-полтора. Такое необычное и экзотическое на вид растение легко украсит ваш сад и удивит всех ваших гостей и соседей. Особо красиво выглядят массовые посадки эремуруса. Его шикарные цветочные метелки привлекут на себя все внимание. С помощью этого многолетника можно не только преобразить территорию сада. Эремурусы удачно прикроют вид старых стен, хозяйственной постройки или некрасивый забор. К тому же их эффектные соцветия способны долго стоять в срезке. Согласитесь, что букеты из цветов эремуруса выглядят просто роскошно и весьма необычно. Такие вы навряд ли встретите в магазине. Стоит сказать, что в садах средней полосы этот многолетник пока еще мало кто выращивает. Для многих это растение – настоящая диковинка. Создается впечатление, что такой яркий экзотический цветок, необычной и даже броской красоты, требует к себе повышенного внимания по уходу и особых климатических условий. На самом деле эремурус крайне прост в выращивании. С ним вполне справятся даже начинающие садоводы. Более того, он отлично переносит засуху и способен расти на самых солнечных участках. Однако его необычные корни, похожие на осьминогов, не терпят чрезмерной влаги. В посадочную яму обязательно укладывать слой дренажа. Хотя я знаю многих садоводов, у которых эремурус много лет растет в обычной суглинистой почве. На моем участке в климатической зоне 5Б тоже есть это растение. Правда, таким роскошным цветением оно пока меня не порадовало. Наверное, еще молодое. Кстати, сеянцы, выращенные из семян, зацветают только на 4-й год. Мой эремурус тоже растет в суглинке и уже удачно пережил пару зим, даже без дополнительного укрытия. Весь уход за этим многолетником сводится к тому, что после того, как эремурус отцветет и пожухнет его листва, кустики срезают у земли и накрывают пластиковой коробкой или другим непромокаемым каркасом. Делают это для того, чтобы корень не замокал от чрезмерной влаги в период покоя растения. Некоторые садоводы, особенно регионов с затяжными дождями, выкапывают корни и хранят их в сухом месте, а в сентябре или октябре высаживают их в сад, прикрывая место мульчой. В моем саду свой эремурус я даже не накрываю, хотя, наверное, стоит. Кстати, чтобы в почве не застаивалась влага, в состав можно добавить речной песок. Для пышного цветения эремуруса подбирают рыхлый, питательный грунт. В состав можно добавить золу и минеральные удобрения. Зимостойкость этого многолетника зависит от разновидностей. Многие виды спокойно выдерживают зимы с понижением температуры до минус 28 градусов. На зиму посадки эремуруса можно замульчировать сухой листвой или хвойным лапником. Весной укрытие необходимо убрать. Высаживать эремурус лучше всего на солнечных или слегка притененных участках, защищенных от холодных ветров.
Не выбирайте для саженцев тенистые места или там, где есть постоянные сквозняки, а также где может скапливаться вода. Низины и заболоченные участки с высоким залеганием грунтовых вод ремурусу не подходят. Высокорослые сорта можно высадить в центре клумбы в качестве яркого акцента или на заднем плане для создания красивого фона. Их также высаживают у южных стен построек или у забора. Низкорослый ремурус подойдет для альпийской горки, каменистых садов и ракариев. Красочные соцветия этого многолетника очень красиво сочетаются со многими растениями, например, с высокорослыми дельфиниумами, декоративным луком, ирисами и другими цветами. Интересный факт, что корни эремуруса съедобные и в отваренном виде по вкусу схожи со спаржей. К тому же в азиатских странах из высушенных корней некоторых видов производят технический клей и желтый краситель для тканей. Размножить эремурус можно с семенами и делением дочерних корневых отростков. Нарядные соцветия эремуруса способны украсить любой сад. Выращивать этот многолетник несложно, к тому же вам его практически не придется поливать. Зато своей необычной и даже броской красотой ремурус способен удивить и восхитить кого угодно. Попробуйте вырастить это настоящее чудо, и его праздничные соцветия преобразят ваш цветник. Если в вашем саду уже есть это растение, поделитесь, пожалуйста, своим опытом в комментариях. Уверена, что любителей подобных ярких цветов найдется немало. А если вам это видео было полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить лайк, и до новых встреч на нашем канале.